Так, ой, это... Так. Что это? Это странно. Интересно, странно, никого вроде нет. А кто стучал? Вот бы узнать, это кто это стучал. Так. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Опять кто-то стучит странное. Пойду-ка я лучше смотрю. То это уже второй раз. Да, кто же это может быть? Мне точно будет интересно. Все-таки что-то странное это. Придумала. Есть одна у меня изумительная идейка. А что ли мне, если бы открыть окно? Нет, будет холодно, на улице зима. Что же мне посоветовать? Вот бы знать. Да, интересно. Что-то странное все-таки. Вроде прошел. Ух. Зло все-таки. Что это было? Интересно, что это такое было? Надо тихо. Он сюда завернул.
надеюсь, ничего не забыл. Истинная ячейка. Если окно не холодно открывать, когда попробую я, точно истинная идейка. Так это же всего лишь телевизор, стучал в мультфильме. А я там, я даю, всего лишь телевизор. Как так можно было мне поверить? Ребят, с вами была я, Вероника. Но это было мое видео. Если оно вам понравилось, то что я думала, что это кто-то был дама и за мной следил. Или что-то еще хотел сделать. А это был всего лишь телевизор. Там звучал простой мультик. А я подумала, что это кто-то... Это был канал Кошкины Лапки. Ребят, я вам хочу посоветовать очень прикольный канал. Он называется Леди Диана. Вот он. Кто еще на него не подписан, он сам называется Диана Зайцева. Леди Диана, вот посмотрите. Леди Диана. Кто на него еще не подписан, ставьте пальчики вверх, оставляйте ей тоже комментарии. И не забывайте также подписываться на ее канал. А с вами была Вероника. Вы были на канале Кошкины Лапки. Если вам понравилось это видео, ставьте, ребята, лайки, подписывайтесь на мой канал. Всем пока-пока!